Мы вспоминаем прошлую игру с ними, когда мы играли в Киеве. То есть организованная хорошая команда, которая да, не просто там э, двигает мяч, куда попала. Да? А то есть организованно они знают, что делают на футбольном поле. И вы видели, да, что э, предпосылок э, таких для голевых моментов в первом тайме было по пальцам пересчитать. Да? Но во втором тайме улучшились, более организованно начали играть, да, и не давали сопернику предпосылок для контратак в нашего рода, то есть более организованно исправили ошибки и в середине поля более рационально использовали свои силы, закрывали зоны наши инсайды, поэтому легкой прогулки, ну, как кажется, не было. По сути, в первом тайме только два голевых момента. Леднева и, собственно, гол Булецы. В первом моменте чего не хватило Ледневу? А и как бы можно ли сказать, что во втором моменте с забитым мячом это уже индивидуальное мастерство Булец. Ну, мы, мы видели, да, Коля Шапаренко хорошо отдал на летнего, да, он исполнял выход один в один, исполнял, да, он хорошо сыграл вратарь. Да, это явилось следствием нашей хорошей атаки, хорошо разыграли, компенсировали выход два в один, то есть летнее вышло один в один. А второй момент, там, то, что мы требуем от инсайдов, да, игра в глубину. Вот он туда побежал, да, немножко ошибся защитник через мяч, через ногу, и Булец вышел в один-в-один в один и реализовал этот момент. То есть то, что наиграем, в принципе, да, то и дало результат. Можно ли сказать, что во втором тайме замены усилили, и, как бы, Кравченко, его гол тоже стал следствием того, что замены усилили игру? Ну, не, не сказать, что замены усилили, да, игра у нас, как бы, строится в завершающей фазе, когда Кравченко забил, да, он просто побежал в свою зону, замкнул дальнюю штану. Была хорошая атака с фланговой передачей, да, и он прибежал в свою зону и сделал, в принципе, свою работу, которую он должен делать, завершать дальнюю штангу и с этого, да, и забил гол. То есть Леднев, не сказать, что он плохо играл, да, но Кравченко просто повезло, чтобы была хорошая атака, передача, и он закрыл свою зону. То есть наигранные моменты, которые мы отрабатываем, и то, что мы требуем от игроков, да, закрывать сезон.